Здравствуйте, друзья мои, с наступившим Новым годом, годом огненной лошади 2026. 1 января за окном, друзья мои, время 4 часа 3 минуты по Москве, то есть 16:03. Вот как вы вылезти из кокона, из вот этих вот обременяющих оков, тормозящих сознание, саморазвитие, как человеку вылезти из этой скорлупы, как ему стать похожим хотя бы вот немножко на Витарта Ветра, который смог выйти за рамки этих сковывающих скорлупок. Вот. Очень, друзья, важный вопрос. Нужно быть открытым этому миру, идти навстречу позитиву и положительные эмоции генерировать в своем сознании. Для этого необходимо постоянно развиваться, не тормозить, не стоять на месте, постоянно питать мозг какой-то важный такой стратегии, знаете, вот очень важный, полезный созидательной информацией, да. Вот нужны, ну, читайте книги, учите стихи, учите языки, занимайтесь, играйте на инструментах, изучайте, занимайтесь математикой, физикой, химией, геометрией, литературой, электроникой, все вот постигайте, идите в театр, сходите, и послушайте пение, изучите что-то, возьмите вокальное произведение, начинайте разбирать его как можете потихонечку, возьмите музыкальный инструмент, начните играть, возьмите какую-то интересную книгу, которую раньше вы даже не могли себе представить, что вот я такое буду вообще читать. Читайте, постигайте, развивайте, друзья, и наслаждайтесь каждой крупинкой вот этой вот окружающей нас красоты. Выходите за рамки вот этого обременяющего вас, знаете, кокона, который вцепился клещами в ваше сознание, и вы не оста- оставите, не стойте на месте. Движение, ребята, движение.